Белорукие гиббоны имеют разнообразную окраску. Расцветка шкуры может варьироваться от песочного до темно-коричневого и даже черного оттенка. При этом ноги и руки этого вида всегда белые. Морда черного цвета не имеет волос, но ее окантовывают белые волоски. Самки практически не отличаются по размеру от самцов. Густой мех отлично защищает белоруких гиббонов от низких температур, которые характерны для сезона дождей. Гиббоны этого вида имеют длинные и очень сильные передние конечности, при этом задние конечности короткие. Хвоста у этих приматов не имеется. Гиббоны передвигаются с ветки на ветку, раскачиваясь на своих сильных руках. На ягодицах у них имеются седалищные мозоли.